Давайте, пацаны, аккуратно. Не тормози так сильно, Витька! Нахер вот он тормозит? Видел, что получалось? Ва. Занос получался, когда он тормозил. А когда катишься, вообще пофиг. Я как тот спуск ехал, точно так же. Ведь есть дорога дальше. Совещаются. Все, назад, что ли? Подъезжай, Влад, поедем. Я тебе тоже поснимаю. Садись, будешь мне говорить, не тормози, Влад, не тормози. Да, ты слушаешь?